Can you feel? мы вас поздравляем со второй победой. У вас хорошие шансы. Как сегодня складывалась игра, такое ощущение, так сверху показалось, что немножко просто вам было ну, Скажем так, не просто. Было тяжелые условия, очень жарко одной другой команды. Ну, мы реализовали свои моменты. Немножко сильнее были, да, немножко сильнее более опытная команда, я считаю. Ну, ребята тоже отлично играли, и все впереди. Я думаю. Сегодня вы выигрывали 5-0, в конце пропустили два гола. Это расслабленность такая? Да, это расслабленность, если вы слышали, я очень сильно кричал, но... тяжело собраться. Очень жарко. Надеюсь, что то мы держим силы на следующую игру. Она будет решающей, поэтому... Ну, с этим, тогда, с этим намеком тогда следующий вопрос, как будете настраивать команду? Ну, все-таки вы уже практически вышли из группы. Мы не вышли из группы, в данном наш соперник следующий выиграл сегодня. Игру, вернее, проиграл. Проиграл игру, поэтому у нас сейчас как раз будет такая основная игра. Как настраивать? Команда не надо настраивать, она настроена Потому что, говорю, у нас все молодцы, все профессионалы, все играют отлично до конца. Погода немножко, конечно, у нас жарко. но надеюсь, действительно понравится. Обилие головы сюда нравится. Спасибо огромное, удачи в следующем матче. Всего доброго. Спасибо.